Кашель является одним из наиболее частых симптомов заболевания у детей, особенно в период обострения респираторных заболеваний. Если она появилась у вашего малыша без других сопутствующих симптомов, таких как лихорадка, насморк или общая слабость, будьте бдительны, так как это может быть признаком других проблем со здоровьем ребенка. Что нужно знать о детском хроническом кашле и когда обращаться к доктору? Кашель является защитным рефлексом, задачей которого является очищение дыхательных путей от остаточных выделений или инородных тел. При инфекциях дыхательных путей увеличивается количество секретов в бронхах, поэтому одним из сопутствующих симптомов является резкий кашель, возникающий внезапно, позволяющий очистить нижние дыхательные пути. Однако, если кашель у ребенка длится дольше 4 недель, сухой и утомительный, его называют хроническим кашлем, причины которого могут быть более серьезными, чем обычная инфекция. Чтобы иметь возможность определить вероятные причины кашля, необходимо рассмотреть несколько аспектов. Какова продолжительность кашля? Какова интенсивность кашля? При каких обстоятельствах хронический кашель усиливается? Если у ребенка кашель по утрам сухой и внезапный, то следует заподозрить развитие астмы. Если кашель усиливается вечером после укладывания ребенка в постель, можно заподозрить его психогенный характер. Затем следует вспомнить, не произошло ли в течение дня чего-либо стрессового для ребенка или день прошел очень насыщенно. Упражнения – еще один фактор, который может усилить хронический кашель. Если ребенок начинает кашлять после физической нагрузки и испытывает затруднения с дыханием, этот симптом также может быть симптомом бронхиальной астмы, что требует более тщательной диагностики. Беспокоящим кашлем, требующим консультации врача, является кашель, который появляется после употребления ребенком жидкости или пищи. Это может быть симптомом желудочного рефлюкса или трахеопищеводного свища. При наличии у ребенка хронического кашля, длящегося несколько недель и который сопровождается отхаркиванием слизи, существует риск персистирующей инфекции нижних дыхательных путей, что может потребовать консультации педиатра и интенсивного фармакологического лечения. Настораживающим симптомом также является поперхивание или сильный кашель при употреблении пищи. Это может свидетельствовать о том, что в бронхиальном дереве у ребенка обнаружено инородное тело. Здесь важно внезапное начало кашля. На что следует обратить внимание родителей, так это на то, что кашель не усиливается, но и не исчезает в течение нескольких недель. В ситуации, когда помимо кашля происходит похудание, плохое общее состояние ребенка, его дыхание учащено, имеются аускультативные изменения в виде хрипов, следует приступить к срочной диагностике с целью исключения более серьезных заболеваний. Хронический кашель – это когда ребенок кашляет более 4 недель. В связи с анатомической незрелостью детей и высокой чувствительностью к факторам окружающей среды следует предположить, что кашель может быть наиболее предположительным симптомом после заражения. Однако всегда требует особого наблюдения и консультации педиатра. Если кашель сохраняется более 4 недель, следует провести дальнейшую диагностику. Первым тестом, на который должен направить ребенка врач, является рентгенография грудной клетки для выявления причины в нижних дыхательных путях. Еще одним тестом, который позволяет оценить легкие и бронхиальную проходимость, является спирометрия. Этот тест включает дыхание через мундштук головки спирометра. Ребенок в положении сидя должен очень быстро выдохнуть на прибор, который измеряет объем выдоха, а затем вдохнуть в соответствии с указаниями лица, проводящего исследование. Перед спирометрией нельзя есть обильную пищу и заниматься какой-либо напряженной физической деятельностью. Если у ребенка развивается респираторная инфекция, кашель является нормальным явлением и способствует выздоровлению. Слишком долгое ожидание окончания кашля может проигнорировать тревожные симптомы, которые указывают на другую причину кашля. Позднее обращение к специалисту, например, пульмонологу, также сопряжено с риском ошибочного диагноза. К ошибкам в диагностике хронического кашля относится слишком ранняя диагностика бронхиальной астмы и ненужное проведение противоастматического лечения. В случае сильного кашля в крайних случаях проводятся емкостные пробы, которые имеют большое значение в диагностике бронхиальной астмы. Каждый кашель продолжительностью более 4 недель требует тщательного наблюдения, уточнения диагноза врачом-специалистом, включая морфологическое исследование, рентгенографию органов грудной клетки и спирометрию. Только полная томография позволяет установить истинные причины хронического кашля у ребенка.